Добрі дрони атакували територію Російської Федерації і влучили в дуже серйозне підприємство. Сьогодні у нас на календарі 11 серпня, понеділок, традиційне воєнне звернення з військовим експертом Романом світоном Пане Романе, вітаю! Слава Україні! Героям слава! Бажаю всім здоров'я Перед тим, як розпочати, хочу закликати наших глядачів постійних або нових. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, напишіть звідки ви нас дивитесь, Ваші зауваження, ваші побажання, запитання вони вітаються. Дуже потрібен зворотній зв'язок. і також діліться нашою розмовою. Так працюють алгоритми YouTube. В такому випадку більша кількість українців в першу чергу зможуть переглянути, зрозуміти, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Ці кадри, пане Романе, які я демонстрував, заявлено, що. Безпілотники атакували акціонерне товариство Арзаматський приладобудівний завод, який знаходиться в Ніжегородській області. Що це за підприємство, чим воно займається і наскільки воно важливе для військово-промислового комплексу Російської Федерації? узлы и агрегати для авіації, для ракет. есть тобто для нас це одна з пріоритетних целей такого уровня. Це уровень, допустим, того ж, внірву прогрес, який производить основні управління управління для тих гіранів. Российских, а часть идет уже китайская, системы дополнительного управления и сервопривода. То есть это, это одно из предприятий, их несколько десятков этих предприятий, до которых мы в принципе можем дотянуться. Они находятся до Урала, но это всего лишь треть примерно производства России. Две трети российского производства находятся за Уралом, за пределами пока досягаемости наших. От дронов, то есть это за 2000 километров. Там придется работать конфидентом наших спецслужб, либо самим уже непосредственным агентом, либо привлекать неравнодушных по месту выполнять такого рода боевые задачи. Но туда, куда можем дотянуться, в принципе, дотягиваемся. То есть выполнение боевых задач в последнее время в этих задачах видна системность, реальная системность нефтеперерабатывающие заводы, предприятия по производству узлов агрегата, в основной электроники, і Железної дороги Пане дарумано. окрім того, вчора ми з вами згадували, що були удари по Саратовському НПЗ, хороші, якісні. Це ви розповідали, як, наскільки це важливе підприємство? А також вчора намагалися долетіти наші добрі дрони, і до республіки Комі, і там знаходиться НПЗ в місті мі... в мі... місті УХТА. По кадрах, які є наразі, ну не скаже, що удар вийшов вдалим, але сам факт того, що ДНПЗ за 2000 км кілометрів долітають безпілотники. Наскільки ну і до речі, кевларовими сітками також вони покривають їх. Наскільки це сковує нашого ворога? Наскільки це дає їм розуміння, що безпілотники можуть діставати і не такі відстані? Ну, однозначно надо понимать, какой механизм, допустим, вывода из строя. Почему? Потому что слишком точное попадание. Ну, то есть, либо у нас уже такие серьезные дроны, которые выходят. В принципе, это может быть. То есть, на дальностях больше полутора тысяч километров непосредственным управлением, по идее, тоже может быть. Боевая часть, видать, небольшая все-таки была. Только вскрыла бочку, а второго беспилотника не было, скорее всего, не дошел, не долетел, сбили, неважно. Любую бочку, то есть любую емкость для хранения топлива, всегда поджигают двумя ударами: первый вскрывает, а второй уже поджигает пары того, того топлива, который выделяется. Даже в свое время, когда поджигали, на Донбассе еще в 2014-2015 году, два РПГ надо было, одним РПГ не получалось, то есть только, только вскрывали, все вытекало, надо было поджечь, то есть два удара должно быть. Здесь та же самая картина, один, один удар был, но тем не менее, достали больше полторы тысячи километров, я думаю, дальнейшее масштабирование такого рода ударов, это Главное управление разведки выполнило эту боевую задачу, я думаю, это как раз спецслужба, она может, если им если им опять руки не свяжут, потому что полгода были связаны руки Главного управления разведки, службы безопасности, сил беспилотных систем наших, и они не били по, по нефтеперерабатывающим заводам. Их надо, это тех связывателей, так называемых, надо арестовать по 111-й, прогнать до этого госизмена в чистом виде, до пожизненного. Но это уже потом, скорее всего, следующая власть будет делать, вместе, кстати с теми генералами, которые выполнили этот незаконный указ, приведший к тысячам смертей на линии боевого соприкосновения, еще приведет, потому что россияне за эти полгода создали достаточно большое количество объемов топлива, то есть отскладировали, вот, пожалуйста, вам та, та, та же бочка, ну, то есть, а таких сейчас тысячи, то есть у них есть сейчас даже все НПЗ, если вырубить напрочь. Российская армия еще будет двигаться определенное время, потому что стады как раз есть. Тут надо вже будь думати і как со складами працювати, тому що ну, все сірно в першу чергу, треба, конечно, НПЗ мінусову автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕП у темні часи. Добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому, і це ви наші найдорожчі. Дякуємо вам за це, Пане Романе, До речі, дивіться от скільки ми з вами робимо зведення, завжди ми говоримо про те, що по там заводах чи НПЗ, чи автобазах, чи інші критичні інфраструктури б'ють або сили безпілотних систем, або головне управління розвідки, або служба безпеки України. Як ви вважаєте, вони координують, вони конкурують між собою, вони домовляються, хто які цілі б'є, тому що ну, от завжди цікаво, що хтось з них окремо б'є туди, чи інакше. Ну однозначно цілі указання проходять відділення група, яка проголосовує направлення цілі, от якраз ця група не заголосовувала завод. а ця група в основному може знаходитися в той на той же банку, в тому же офісі. Вопрос в том, что силы беспилотных систем начали бить по нефтепереработке. Естественно, начинает подтягиваться. Допустим, не видно еще службы безопасности ударов по НПЗ. Вот говорят, что ГУР дырку проделал в Ухте, но только дырку проделал, там даже не отминусовал. То есть. Эти процессы еще не расторможены, по крайней мере. Еще надо усиливать этот, это давление. Пять, ну, в принципе, неплохая по количеству, по крайней мере, пять нефтеперерабатывающих заводов за неделю. Это неплохо. А если в таком, в таком темпе, и опять же, никто не остановит, а вот этих остановителей, еще раз повторюсь, его же надо же арестовывать, расстреливать сразу. Вот как только придет команда от кого-то из офиса, об остановке ударов по нефтепереработке, арестуйте, вводите смертную казнь, расстреливайте по 190-й статье Паша непосредственные участи, участники потери наших территорий и убийства наших ребят на линии полосы происшествия, гражданских. Я еще раз повторюсь, самолеты на керосине летают. То есть здесь это уже нельзя спускать на тормозах, как это было в прошлом году. Пані Роман генштаб підтвердив влучання по командному пункту Росіян на лівому березі в на самому пункті Олешки. Ось ці кадри. І ось використання, я так розумію, це авіація. Ну але я не експерт, ви зараз скажете. Точно відомо, що після цього удару було ліквідовано 25 окупантів що не менше 11 зазнали пошкоджень уранень. За даними розвідки, серед ліквідованих це командир, начальник штабу, начальник інженерної служби та командир одного з взводів батальйону. Якщо пане Романе глянути на мапу, то Олешки знаходиться безпосередньо навпроти. от Херсону, где россияне намагаються отрезать район Херсону островную, або как его называют корабел. Авиации удобно работать с правого берега нашей. На предельно малых высотах за ради горизонтом, а правый высокий берег дает возможность близ близко подойти к линии боевого соприкосновения, выполняется боевая задача на либо сброс авиационных бомб, допустим непосредственно корректируемых типа GBU-39, либо GBU-62, ну, джедамов так называемых, либо пуск э, тоже авиационных бомб, только с ракетным ускорителем типа Хаббера. И, та, и, та, и, тот, и тот и тот механизм возможен. Естественно, на глубину где-то до 50-70 километров можно нанести серьезное поражение противнику, что мы сейчас и видим примерно. Ну, а направление района Лешек, направление на Херсон, россияне сейчас усиливают достаточным количеством резервов, то есть, скорее всего, будут пытаться какой-то плацдарм на правом берегу организовать. Понятно, тактически, опять же, они пытаются это несколько месяцев это сделать, у них просто не получается. И не получается не за счет того, что не хватает сил средств, а за счет того, что бесперспективная задача. Но слева на правый берег тем количеством войск, которые у россиян сейчас там развернуто, и в том месте, где они пытаются, по крайней мере, переправиться на правый берег, но ну, это форсирование Днепра практически невозможно. Они накапливались чуть севернее, туда ближе к Новой Каховке, там где Днепр узкий, там где-то под 200 метров. Вот там была опасность. Но сейчас уже она вроде как, они на юг ушли, то есть ближе к Олежкам, то есть будут пытаться взять под контроль левый берег максимальное количество островов и в беспокоящем режиме по правому берегу забрасывать туда рейдовые группы или диверсионные группы на правый берег. Но мы этому противодействуем. Один из механизмов противодействия – авиационный удар. Панема, от ми щойно не подивилися удар по Олешкам і те, що відбувається на Херсонському напрямку. Загалом хотів вас також запитатися, чим били і наскільки є загроза з лівого на правого берегу, цей район Корабел, район острів, де росіяни регулярно намагаються розбити місто. Россияне сейчас увеличивают количество войск по левому берегу. Да, под основную задачу попытаться на правом берегу создать какой-то тактический плацдарм. Но в основном, исходя из того количества сил средств, которые у них на левом берегу сейчас есть, это рейдовые атаки в основном, либо берет в один конец. Почему, в принципе, не сильно российские солдаты и торопятся выполнить эту боевую задачу, потому что не получается. Во-первых, не про широкие в низинах. Во-вторых, у нас контроль на глубину километров 10-15 плюс, вот такого, такого рода удары авиационные, они выносят российские штабы, российские системы управления, которых очень легко вычислить. У нас хорошая аэроразведка, у нас хорошая радиоразведка, у нас хорошая сеть наших конфидентов по левому берегу, у наших спецслужб, которые дают целеуказания, либо подтверждения на цели указания, а дальше выполняется задача авиационными средствами поражения. В основном это три наши э, авиационные бомбы, которые выполняют по э, последнее время спроса наша авиация. Это GBU-39, это GDA, мы те же GBU-62, так называемые или камеры э, французские. Примерно они однотипные выполнение боевой задачи выполняется исходя из возможностей, либо сбросом с больших высот, если российское ПВО подавлено, либо, допустим, если это GBU-39, либо, либо и либо из-под радиогоризонта, ниже радиогоризонта российских ПВО подходят наши истребители, запускают авиационную бомбу с ракетным ускорителем «Хаммер» французскую, и она выполняет уже свою боевую задачу на дальности 20-30 километров в зависимости от разведанной цели. Левый берег ну, он так и будет, по большому счету, в таком беспокоящем режиме пытаться перебраться на правый берег. Нам придется их отбивать, потому что одна из основных задач, как минимум одна из основных задач по этому направлению – отвлечение наших, наших резервов центрального направления, именно с центрального, восточного направления. Там, где россияне сейчас пытаются окружить Покровско-Мирноградскую группировку нашу, выдавить наши войска, с Часовьяра, Торецка и Константиновки и пытаются подойти к Сиверску, топчется там в Сербиятском лесничестве, пытаются выйти на Лиман со стороны Торского, ну и движение в районе Купинска. Как было, так и есть. То есть россияне, как мы с вами три месяца говорили, основное направление давления, движения своих средств сосредоточили на Донецком фронте. То есть основная задача стоит захвата Донецкой области. В ближайшее время еще будет перенацеливание на Славянск, потому что воды в Донецке как не было, нет и не будет. Даже если они Славянск захватят, они воду в ближайшие несколько лет туда не подадут, потому что разбили весь водовод, все четыре станции водоподъема. То есть у россиян сейчас большущая проблема, сами ее создали, геноцид в чистом виде украинского населения уже на Донбассе, которое осталось, ждет освобождения. А потому будут пытаться, вот, и в принципе, как и в прошлом году это было, сосредоточиться, то есть сначала широким фронтом, а потом усыхать будут в основном фланги, Тобто усихати фланги будуть ті ж харківське направлення, Сумське направлення, херсонське направлення, навіть часть запорозького фронту в основном основну задачу будуть выполнять по Донецькому направленню От Покровська до Славянська, от примерно на цьому часі. До речі, ви згадали і по про Покровське, пане Романе. Наші оборонці продемонстрували кадри: це є піщани, воно знаходиться під Покровськом, зараз на мапі покажемо. Є влучання авіацією. Загалом хотів вас запитати там надскладна ситуація. Якщо ми глянемо на мапу, що відбувається навколо Покровська, намагається вона обходити. От є вже просування біля Білицьких Родинське, не раз ми з вами згадували. А удар прийшовся на піщани, воно ось ось тут знаходиться. Взагалі, наскільки небезпечно авіація працювати на цих напрямках, зважаючи, що очевидно треба підлітати на небезпечну відстань. Тут опасно работать. Вот более-менее проще работать с правого берега по левому. Почему у россиян там толком ничего и не получится? Авиация задавит в конце концов. То есть даже с предельно малых высот достаточное количество хаммеров, если запросить у французов, если россияне куда-то там полезут по-серьезному, задавит, задавит любое движение, тем более переправы. А вот, допустим, Донецкий фронт сложен. Почему? россияне за 11 лет на Донбассе создали серьезнейшую систему ПВО. Тем более, это старые горы. Превышение, допустим, над уровнем моря Донецка в районе 300 метров. Ну, то есть горы 300-350 метров. Этого превышения достаточно, предостаточно, чтобы, расположив там зенитно-ракетные комплексы, а по дальности 50 километров вообще не проблема. То есть, грубо, ЗРК, стоящие в Донецке, без проблем собьет на самолет, заходящий на Покровск и он его увидит Паша, сверху, ну то есть превышение есть определенное, там нет как такового радиогоризонта, радиогоризонт появляется только если между совками проскакивать, но это слишком опасно, это в метре над подсолнухами, а скорости от 600 до 900 километров в час, то есть это серьезнейшая опасность, даже еще большая опасность, чем допустим та же российская ракета, но тем не менее на, на наши летчики выполняют эти боевые задачи с большим риском, но если это нужно, то, конечно, подходят, сбрасывают либо авиационные бомбы, выбирая определенное окно возможности, они есть, либо которые создаются нашими системами РЭП, те же F-16 иногда подходят, давят российское ПВО на несколько минут, и в это время идет сброс авиационной бомбы другими самолетами. То есть эти комплексные операции проводятся в том числе по Донецкому направлению, но еще раз повторюсь, они очень сложны, именно там и очень опасны. Романе, аналітики підрахували втрати техніки росіян в 25-му році, починаючи з лютого місяця. І яка тенденція цікава, що окупанти все менше і менше використовують важку броню або танки? От, є м, статистика саме по танках суттому і бронє так розумію в лютому було ліквідовано 70 одиниць далі пішло зменшення березень 68 квітень 60 травми 31 як наслідок червень лише 22 одиниці росіяни втратили липень 19 а в серпні фактично за 3 серпня лише дві машини що цікаво кажуть що якщо і втрачають то втрачають Використовуючи стару техніку, Т-62М 60-х років, а молодшу там Т 80 і кращу техніку е не використовують. Загалом тенденція в чому полягає: Росіяни менше використовують, росіяни її збирають. Чи вони просто побоюються, що сили безпілотних систем, в тому числі будуть їх дронами трощити? После того, как сотни или тысячи дронов появились до линии боевого соприкосновения, с одной и с другой стороны, техника в позиционных боях практически не используется. Но идет накопление техники. То есть позиционные бои, те, то выдавливание, даже которое россияне сейчас проводят по некоторым позициям, допустим, тот же Покровский, практически полуокружил Покровско-Мирноградскую агломерацию, они проводят в основном живой силой, то есть мясными штурмами, причем эти мясные штурмы, они состоят из небольшого количества личного состава. 3, 4, 5, 7, не больше. Режим просачивания, накопления и дальше удар в тыл, то есть вот в таком режиме, большим количеством просто самих такого рода групп, но небольшим количеством личного состава в группе. В основном это сейчас живая сила используется. Техника не используется, потому что на линии боевого соприкосновения большая плотность беспилотников. А вот она накапливается. Только для чего она накапливается? Накапливается она для выхода на прорыв и на оперативный простор. На пальцах сейчас объясню. Вот, допустим, есть третья линия оборота. вот в районе того же Покровска, с живой силой она проламывается ну, по, по плану, по крайней мере, а дальше в этот пролом, в этот прорыв, там, где уже не будет беспилотников просто-напросто, туда устремятся российская техника, которая сейчас находится на дальностях за 30 километров. Но начало уже движение, они уже разворачиваются 30-50 километров от линии фронта. Почему проходят тот же Мариуполь, мы видим это движение Россия с Ростова на Мариуполь, с Мариуполя там на Камыш-Зарю или через Волноваху уходят на Донецкий фронт, непосредственно на тот же Покровск в том числе. Там через Донецк разгружаются в той же синоватой техника и подтягивается грубо к Селидову сейчас. То есть, но она не используется в прорыве самом. Они после прорыва пойдут уже на оперативный простор. То есть это будет оперативный прорыв уже с помощью техники с выходом на серьезные Задания, то есть на глубокий, на глубокий рейд, так называемый. Поэтому здесь не надо на данный момент, так сказать, обольщаться и расслабляться. Техника готовится, еще раз повторюсь, в оперативный прорыв. Это будет не очень хорошо. Почему? Потому что, по большому счету, оперативный простор после Донецкой третьей зоны обороны заканчивается на Днепре ну, географически там просто ровная, как стол практически поверхность, а с Донецка, допустим, грубо на Павлоград и на Днепр, или там с Донецка на Запорожье, десяток дорог идут прямых, если идти с Донецка. Это если идти с юга на север, они ракадные, то есть они практически как обороны Запорожского фронта. Запорожский фронт почему не прорвать не могут? Там с десяток этих ракадных дорог. Но они же, эти дороги, являются прямыми, если двигаться с Донецка, допустим, на Павлоград, на Днепр, и с Донецка на там на или то туда же сразу на Запорожье. Вдоль этих дорог россияне именно этот сейчас механизм используют. Почему нам ни в коем случае нельзя терять третью линию обороны? Это последняя гряда практически этой старых Донецких гор, где есть более-менее какие-то превышения, за которые можно уцепиться. Пане Романе, про Азербайджан вчора відбулася телефонна розмова лідерів держав України і Азербайджану. І що цікаво, останні дні, тиждень, тиждень, може й більше, ворог активно б'є, в тому числі і по газотранспортній інфраструктурі, і взагалі залі резервуарах, підприємствах Азербайджана в Україні, в тому числі удари в Одесі. по Якісь є якісь в них там потужності. Азербайджанські джерела почали повідомляти, що якщо це далі продовжиться, то Баку може офіційно почати розпочати постачання озброєння України. Наскільки ви вважаєте що справді азербайджан який має дуже непрості відносини з грудня минулого року з Росією, зможе скасувати мораторій і почати постачати озброєння Україні? Ну ані можуть це робити і не говоріть або. кстати, как раз это Восток, дело тонкое. Может, так оно уже и есть на данный момент, мы же не знаем. Потому что очень много техники заходит с Турции, и там большой вопрос, турецкое ли оно все. Оно же может быть тем же азербайджанским, особенно там и в Нахичеване кое-что есть, а это Турция практически рядом, а уже и через Зангизутский коридор могли кое-что перебросить, если это нужно, то есть под нас. А Турция нам очень много, вот, вот мало кто об этом говорит, но реально туркам Ердогану, надо сказать большое спасибо за те поставки, которые идут с Турцией. Тихо, тихой сапой, так сказать, но постоянно мы получаем турецкое вооружение, обслуживание турецкой техники, она отличнейшая техника. Это, естественно, турецкие боеприпасы, которые то есть, подставили плечо нам турки по полной. Но об этом молчат, то есть, значит, им так выгодно. Восток дело тонкое. Та же самая Азербайджан. Он, может, уже нас, нам начал поставлять, особенно после ударов по Сакару. Это азербайджанская корпорация. Плюс после удара, особенно в Одессе, под Одессой, удара по газоперекачивающей станции, через которую должен был идти азербайджанский газ. То есть вот что россияне сделали. Для того, чтобы пропихивать свой газ, они начинают еще и бить по соперникам, так называемым, экономическим в том числе. Потому э, вооружение, я думаю, оно уже идет. Ну, а если надо будет, опять же, это Восток, дело тонкое, надо будет Алиеву, допустим, надавить на Путина или как-то ему дулю скрутить с маком, показать, он скажет, что я уже поставляю вооружение. Не надо будет, ну, значит, мы это об этом никогда не услышим, но азербайджанское вооружение, опять же, какое азербайджанское? Это старое советское вооружение, боеприпасы 122-152 калибр, те же мины, для, те, те же, та же техника старая советская, которая э, не будет использоваться в азербайджан уже, в принципе, никогда, потому что они уже практически армию свою перевооружили по турецкому образцу. Но, не менее, тем не менее, оно у них есть на складах, и они могут с нами поделиться. Потому что направление, кстати, азербайджанское, то есть южное направление, в свое время Советским Союзом э, тоже напичкалось техникой боеприпасами как одно из приоритетных. Они прикрывались от южных направлений. Армана вчора з'явилося інтерв'ю віцепрезидента Сполучених Штатів Джеді Венса його розтиражували в Україні. Насправді він дав Fox News це інтерв'ю ще до свого візиту в Лондон, де зустрічалися він. Там представники Європи України. Але що найцікавіше, він в цьому інтерв'ю сказав наступне, що. США припиняють фінансувати війну в Україні. А на насправді, наскільки я розумію, вони, вони вони Америку не відкрили, тому що вони давно сказали, що будуть продавати озброєння. Але от Джей й дівен сказав, що зброю будуть продавати. Те, пі те, те, те саме підтвердив Марк, Рюти, що НАТО буде купувати зброю незалежно, що далі буде для України. Найбільше хотів би згадати пан Романе Меттю Вітикера, прихильника України. Він є спецпредставником більше, представником США в НАТО. Він дав інтерв'ю, і нас всі також змі писали, що він сказав, що ніякі території не підуть на обмін, які за які не боролися, за які не атакували. За ну загалом ніякого обміну не може бути, але насправді наші змі вирвали це з контексту, тому що в інтерв'ю CNN він сказав, що так я, я чув слова від України, їх треба брати до уваги, але Трамп хоче миру. Ну от 15 числа Буде зустріч на Алясці Трамп Путін, європейці зараз кажуть, що вони хочуть обов'язково зустрітися. Блумберг каже або поговорити з Трампом до цієї зустрічі. Що ви це про, про все думаєте, і ключове: чи буде для нас далі постачання озброєння звичайно за кошти європейців? Ну а вже так і йде. Тобто, ті е, гранди і е, е, партії боєприпасів, які були в прошлом році оплачені і в план внесені на поставку нам. Вони... заходят и заканчиваются. Ну, в августе месяце будет последний. И, в принципе, там до 28 -го года расписано кое-что еще, но это малые партии, в основном, высокоточного вооружения, которое будет еще производиться. Оно будет производиться, будет поставляться, но это не небольшие партии. А новое все, естественно, будем покупать за деньги, свои европейские, то есть за европейские, свои что же тоже европейские, по большому счету. Пане Романе, дякую вам за це зведення. Нашим глядачам нагадаю сьогодні 11 серпня. Понеділок. Традиційно попрошу вас поставити лайк, підпишіться на цей youtube канал, якщо ви вперше. Прокоментуйте, звідки ви нас дивитесь, Ваші зауважні побажання вітаються. Звичайно ж, діліться нашою розмовою і не забувайте ставити дзвіночок, бо вам щодня приходило сповіщення про свіже воєнне звернення з військовим експертом Романом Світаном. Мене звати Ігор Гавричак. Побачимось в наступних ефірах.